Всем привет, мы завершили Бондаренко 27. Здесь у нас был балкон, хрущевка в работе. И сейчас покажу, как он получился. Здесь мы заменили остекление, поставили 60-й профиль 2 стекла. Сделали также крышу на металлическом каркасе. Обшили все профнастилом снаружи. Дальше утеплили потолок, парапетную часть. Сделали встроенный шкаф с дверями жалюзи. Обшили таким красивым ламинатом. На полу фанера линолеум. Здесь сделали тумбочку. Верхнюю часть из подоконника. И вот такой красивый балкон у нас получился. Всем хорошего дня!